Куда ты пошел?
Самоубийц. Это Джокер. Это Джокер. Я Джокер. Ярик. Я видел вообще снимаю. У тебя одна обойма. Что сделать? Всем успокойся. Крикс, прикажи своим отойти. Всем назад. Полковник, вот именно об этом я вас предупреждал. Крикс, если он меня пристрелит, убери его. И очисти историю в моем браузере. Видишь? Поет шпилен, не так ли? В магазине классные, если случай урод, ничего не будет. Ты абсолютно прав. Вручить заряженный пистолет отпетому убийце. Давай, урок. Стреляй. Не вздумай этого делать. Ты даже ее не знаешь, а мы с тобой 9 месяцев вместе. Помнишь, я принес тебе кекси? Настоящий кекси. Что? О. Да лучше не иди, ребят. А это я. Там я был. Который сейчас... Вот это я. Что, давай лицом выйдешь. А теперь первый. Я выхожу. Второй. Мне нужна полная опека над Зоей. Видишь? Магию пусть навещает, но по надзору. Жалкий дружок лишь нарисовался. Да, вот не лучше. Да, вот все. Чё? Третий. Мы распались образование. Потом она пойдет в колледж. Против Ярмарка. Еле. Лига плеча. Да. Владимир Шутик. А если она не потянет, оценки начнут провисать. Я сначала быстро решить. Вы умеете. О, да. Едем? Супер. Это моя цена. Но я беспокоюсь, не вижу, чтобы ты что-то записывал. У тебя нет права что-то требовать.
Это моя жена, дорогая. Уловила? Ну что, убедились? Психопаты и головари. Это все пустая затея. Я пойду в лучшей части, схвачу команду с навыками, о которых вы и не мечтали. Вам нужны солдаты, а не эти отбросы. Во Вторую мировую флот США договорился с мафией, чтобы защитить корабли у берегов. Это не Вторая мировая. Это Третья мировая. Что у вас получится? Вам нужно знать лишь то, что вы работаете на меня. Один звонок все изменит. Я тоже. Пожалуйста, позвоните. Но ваша база станет пристегнутая поезд при электронных копий. Я тоже какой же я дурак, что не поверил. Вы кто? Спасибо. У меня есть она там. Позаботьтесь о том, чтобы у ребенка всегда была с собой бутылочка природной воды или источник Спортик. Природная вода в удобной упаковке для школьников. Спортик – привычка хороших детей. До 15 миллионов под залог недвижимости и на бизнес, и на личные цели. Денег снова нет. Деньги есть? Тинькофф. Кредит под залог недвижимости по сниженной ставке от 9% годовых. Деньги на следующий день. Нужен только паспорт. Бум! Я не мог в это поверить. Полное безумие. Я должен простить. Положи. О, черт. Есть там? Давай, скажи что-нибудь прикольное. Тут вам серик. Кто не говорит про бой? Кто говорит про бой? Стоп, чертова буя! Отличная идея, ну просто супер! Элли, будешь? Да. Желательно эксперимента с экстрасенсорами всегда поможет открыть общение. Давай, маме. Иди. Универсальная вода номер 1 в России и другие продукты со скидками до 30% на Wellness. Лучшая половина дня начинается с модной обуви. Надень Skechers и наслаждайся комфортом в каждом шаге. Новая коллекция в магазинах Skechers и Sport Master. Это борьба. Борьба за покупателя. Что он развивается, надо действовать быстрее конкурентов. Я уже все оплатил. А кто все оплатил, того и кэшбэк. А кэшбэк в бизнесе лишним не бывает.
Всем спасибо, что я был.